слетала, Ивана купала, все я мокрая, от Ивана поплыла. Ой, всем привет, это видеоблог. Вы прошли русификацию. Всевозможных цветов. Два настроения, когда она хочет писать. Я писаю. Я пила бабл-ти. Тихо, не. Я пила бабл-ти и теперь очень сильно хочу ссать. Русское поле. Татарская отстаивалась, так сказать, схоронилась. Идем привезти венки. У меня душа поет, я как будто вспомнила себя 100 лет назад. Венки это в крови. Но у меня немножко не в крови, блядь. У меня гнездо на голове. Теперь мы максимально крутые, потому что у нас есть венки. У меня на голову. Не, ну Марина вообще самый лучший. Реально. У нее большой, у меня маленький. Так уже поздно. Ивана купала, но при этом тренды просочились сюда. На раскопках такие, да, наконечники копий. С ними охотились, вот скажем, на медведей. Девочки. Всем здравствуйте. Ну, олень помягче будет на самом деле. Где олень? Пойдемте, девчонки, оленя потрогаем. Две олени. Очень круто. С медведем фото. Прикольно вообще. Очень хорошо. Так, это у нас... Какие-то черепа. А, это курган. Это захоронение. Это настоящий? Это Римович, потому что это единственный курган в мире, в который можно войти. Это настоящий? Все настоящее. Все захоронения, 8 захоронений, все настоящие. Надо выкопать какую. Вау. Что могу сказать? Не, во-первых, Я не ожидала, что... Во-первых, я обалдела, что сохранились зубы. Я этого не знала. Я такая. Зубы, это что? Это кости. Короче, еще меня удивило. Вот тут прикольно сидеть. О, смотрите, девчонки. Ой, еще одна можно запустить? Меня удивило, там стояли мужчины. К нам подошла женщина, я вставлю фотки, может быть. Вот. Увидите в наших соцсетях, где она просто подошла и сказала: девчонка, у вас такой кадр живописный. Этот пикник, эти чипсики, лейс. И она нас сфоткала, и фотки реально бомба. Вот. Женщина очень крутая. Спасибо ей за то, что поймала такой кадр. Блин. Нам сказали, что если поцеловаться через венки, то мы станем кумами на всю жизнь. Кумовьями. Кумовьями. Как-то прилетела к край-реке птица Сири, стала петь свои волшебные песни. Они держат мешки, и это типа ребенок. А, да? Два ребенка, Два ребенка. От песен ее чудесных Я нашла себе крестьянина. Без зубов? Кривозубый крестьянин. Ну, он, кстати, не кривозубый, он нормальный пацан. А он с пухлой кубки? Невеста ждет, пока за нее борются. Кто коснется земли ногами после удара мешком, тот, естественно, проиграл. Явь, навь, правь. Фотографии посмотрите. Статичная, как костер выглядит, и что вы там увидите. Пошел все по кругу, посмотрите это колесо, потом мы его отправим на берег. Потому что на берегу нас ждет программа водная.
топиться. Топить. Мы идем Нет, топить. Топить Кострому, девушку, которая так... Это он ее выбрал, не любовь его. Короче, а зачем он ее тут? Это символ. То есть это жертвоприношение, типа ее утопят и все будет хорошо. А, окей. И мы будем опускать венки в воду. Очень красиво. Наша Кострома, ее прям на руках несут. Ой, Не успел снять кадр, можно дубль 2. Вообще ты молодец, красотка. Давайте еще раз. Кстати, я на ютубе видела чувака, который устраивал фаер-шоу, официально ему руки накрутили. Так, сначала свечку, а потом... У меня что-то не видно. Да я толкну. Можешь меня заснять только? Ой, женщина вообще зашла. Женщина, что Левина должен увести. Увидеть. Да, я люблю ее. Ой. Это что значит? Пустили венки, только у Аринки горит огонек. Надеюсь, ты загадала. Опять мечта, я забыла. Хочу тебя, тебя.